Итак, подключил Т2. Гудит. Выключить звук. Все равно гудит. Ну, естественно же, ничего не видно. Будем исправлять. Взял отдельный кабель. Подсоединил сопротивление 1 Ом. Ну, там 1,2 показывает мультиметр. И сейчас вместо видео кабеля подключим. Так, вот он, желтый родной стоит, подключенный. Вот вместо желтого видео кабеля подключил кабель, который понижает сопротивление сигнала. Резистор с сопротивлением в 1 Ом уменьшает силу сигнала, и можно дальше нормально смотреть телевизор. Все, ничего не гудит.